Всем привет! Мы решили с вами познакомиться для того, чтобы вы узнали, кто мы и что мы. А почему у нас возникло такое решение? Сначала мы решили создать для себя, для небольшой группы, такой весенний марафончик для того, чтобы почистить перышки, привести себя к лету в порядок и сделать, такой 7-10-дневный марафон. В итоге, когда мы начали делать, ребята, девочки, женщины, кто нас смотрит, у нас получился потрясающий по информации курс, который мы назвали «Расправь свои крылья». Для женщин версии 4.0, 5.0, 6.0. Я уже вхожу в версию почти 7.0. Почему? Потому что в любой ситуации женщина остается женщиной с колоссальнейшими внутренними ресурсами, на которые мы очень часто забиваем. И в нашем курсе сейчас подобралась, я считаю, что просто шикарная подборка экспертов. Вы видите нас троих, потому что мы живем в Санкт-Петербурге, но еще в Москве, в Самаре, в Саратове. И где-то еще, я не помню, в каком городе живет. Три Санкт-Петербурга, у нас же 5 работает. Я имела в виду, что Ольга наша живет, она в Подмосковье, по-моему. Да, в Подмосковье. Команда, которая эксперт, каждый в своем роде эксперт. И сегодня мы вас познакомим с нами, с 3, а дальше будем находить возможности знакомить вас с остальными экспертами. И самое главное, с тем, что мы хотим дать для женщин на этом курсе. Итак, первое. Юлия Вересова, я из Санкт-Петербурга, коренной житель Петербурга. Да, абсолютно Ленинграда. Любовь Ивановна абсолютно права, действительно, как небольшой марафончик перерос в такую большую экспертность, потому что реально каждый человек – это бриллиант. Это не скромно, как я говорю, что скромность – это не наш главный конек, поэтому расскажу о себе несколько слов. Юлия Вересова в бизнес, предпринимательстве больше 20 лет, были свои проекты, и сейчас есть свои проекты. Успешный топ-лидер сетевой компании, психолог, арт-терапевт, член ассоциации международных арт-терапевтов, сексолог, деловая петербурженка, эксперт на радио Санкт-Петербург. И знаете, могу честно и смело и с любовью перечислять много-много-много что еще. Захотите познакомиться ближе, это будет у вас замечательная возможность именно на этом курсе. И, кстати, у меня есть своя история по коррекции состояния как веса, так и внешности. Тоже буду об этом рассказывать. Так что будьте с нами. Я Алимова Любовь Ивановна. Всегда говорю, первое, хороший человек, реально хороший человек. Второй, эксперт в области медицины, здоровья, нутрициологии, системному подходу к своему здоровью, к созданию команд, к созданию... У меня 3 бизнеса, и все бизнесы, которые создавала и ранее, и сейчас, это бизнесы, которые создавала с нуля. Поэтому, еще 2 детей, 3 внуков, поэтому знаю, что такое создавать бизнес без денег, без поддержки родных и близких, без займов. Поэтому буду делиться с вами и как сохранять себя, и как сохранять, самое главное, свои мозги, потому что это одна из моих основных тем. Люблю ее. И как сохранять свою энергию. И даже будучи уже в версии 6,7, мне почти... мы тут выяснили 6,8, то есть мне уже 68, как в таком возрасте сохранять свою энергичность, сохранять живость ума, сохранять любовь к жизни, к себе. Поэтому все возможно даже в такой уже улучшенной версии. И 3 наша партнер, эксперт Наталья Булавина. Но она о себе расскажет в следующий раз, потому что у нее сегодня обет молчания, и с нами она разговаривает только жестами и пишет на бумаге. Поэтому мысленно она с вами.
Эксперт потрясающий, это я вам гарантирую. И познакомитесь с ней в следующий раз. Аскеза, господа, аскеза.